довольно скоро прорабом. Кабы не бабой была, так по бабам шляться бы начала. Но тут другие дела. Девочка стала совсем большой, думает, замуж бы хорошо. Вдруг подвернулся один мужик, не из бандюк и не из прощелык. Был он прорабом другого участка, хоть и не часто, но стали встречаться. Только палочку в карман и оба на пашеный кран. И катаются вместе на пашеных кранах. Тишина в поднебесье ночном и туманном, лишь межгалактические шифровки. А в шифровках вербовки говорят им: ребята, мол, к нам прилетайте, будет все, что вам надо. Но наши ведь, знаете, тут на межгалактических станциях не над кем посмеяться, эх. О, рифма, да? В станциях посмеяться, эх. Но пара отказом решительным ответила им: возмутительно, нет, ничего нам из вашего. Не мило, как кран этот башенный, ведь ездят же люди на шеях близких. Тоже смешно, только больно уж низко по сравнению с кранами, по сравнению с нами. Катаются вместе на башенных кранах, внизу мелколесья, моря, вулканы, вверху только звезды и небо в глазах, а за небом тем небеса. И доступно им это подвластно ему то. У них первое бета, а альфа потом. Им не нужен ни Фрейд, ни его хорошо. Просто им вдвоем хорошо. Кататься вместе на башенных кранах, что было неясно, что будет туманно. Это страшная сила, их общая слабость, их общая радость. В песне скоро поставится точка, у них скоро появится дочка. И для девочки этой, я полагаю, колыбельная будет такая. Давай.